Прислушайтесь к звукам, которые издает сердце. Эти звуки обычно обозначают звукоподражанием тук-тук. Запишем их. Тук-тук. Они повторяются вновь и вновь. Покажем источники звука на схеме сердца. Клапаны выделены для наглядности, чтобы лучше показать источники звука. Добавим подписи. Кровь поступает в правое предсердие. Оттуда в правый желудочек, затем в легкие. Возвращается в левое предсердие, оттуда в левый желудочек. Это камера сердца. Как кровь проходит через клапаны? Когда кровь поступает из правого предсердия в правый желудочек, в ту же секунду кровь поступает также из левого предсердия в левый желудочек. Как это возможно? Кровь постепенно движется через сердце. В предыдущем цикле кровь из легких поступила в левый желудочек. В новом кровь из правого предсердия поступила в правый желудочек. Правый и левый желудочек одновременно наполняются кровью. Для этого необходимо открыть клапаны. Подпишем их. Трехстворчатый клапан обозначим буквой Т. Вот клапан легочного ствола. Левое предсердие отделено от желудочка митральным клапаном. А это клапан аорты. Вот 4 клапана сердца. Кровь в желудочках, трехстворчатый и митральные клапаны открыты. А что насчет клапана легочного ствола? Вот что происходит, когда кровь поступает из правого предсердия в правый желудочек. Черными стрелками я покажу неправильное направление течения. Возникает противоток. Клапан из-за своей формы смыкается и не пропускает кровь. Клапан закрывается. То же происходит с другой стороны. Чтобы кровь не текла неправильно. Клапан закрывается. Белым показано правильное направление, черным — неправильное. Клапаны аорты и легочного ствола закрыты. Митральный и трехстворчатый открыты. Что дальше? Желудочки сокращаются и гонят кровь в артерии. Стираем эти стрелки, потому что направление меняется. Кровь течет сюда. Для этого клапаны открываются, пропуская кровь. Кровь проходит через эти клапаны, но возникает противоток. Здесь и здесь. Попытка течь в неправильном направлении, и эти клапаны закрываются. Они не пропускают кровь. Не допускают противотока. Закрываются клапаны обоих желудочков. И противоток не возникает.
При закрытии трехстворчатого и митрального клапанов возникает звук. Эти клапаны создают первое тук. Это первый тон сердца. Верно называть его первым тоном сердца или S1. Для краткости. Это второй тон сердца. Он же S2. Тон S1 создается трехстворчатым и митральным клапанами. Когда они закрываются, клапаны аорты и легочного ствола открываются. Одни открываются, другие закрываются. И они создают звук. Со вторым тоном все совсем наоборот. Вот что происходит далее. После сокращения желудочков здесь возникает противоток. И эти клапаны закрываются и создают звук. Второй тон создают клапаны легочного ствола и аорты. А два других клапана, трехстворчатый и митральный, открываются. Я покажу на схеме. Эти два открываются. Кровь поступает в желудочки. Так создается ритм. Открываясь и закрываясь, клапаны создают звук. Итак, что же произошло? Мы вернулись к началу, совершив полный цикл. Между двумя тонами сердца есть небольшой промежуток. Покажем на шкале времени. Вот первый тон, вот второй. Снова S1, снова S2. Проходя между ними, кровь покидает сердце через открытые клапаны легочного ствола и аорты и отправляется к органам тела. Это так называемая систола. Перед следующим первым тоном кровь из предсердий наполняет желудочки. Это диастола. Прислушайтесь к сердцу. Вот систола. Между первым и вторым тонами. Через некоторое время тоны вновь повторяются. Это время и есть диастола.